Ми продовжимо роботу громадської студії Медіа Майдану, і поки ми намагаємося зв'язатися з Катериною Мальдон по скайпу, хочу вам показати те відео, яке дуже швидко поширилося в соціальних мережах, вже по всім новинам показали. За один день воно назбирало майже 500 тисяч переглядів. Тож, будь ласка, акція, яку організувала Катерина Мальдон, в в театрі під час гри, коли там брав основну роль, грав саме Пареченков і після закінчення вистави ну власне ви зараз все це і побачити, Тож, будь ласка. Пані Катерина, вона вже не вперше, можна так сказати, тролить про путінських, скажімо так, активістів, її постійно затримують то ту то ще якісь там от нелюди московські. Ось, наприклад, в травні вона проводила пікет проти репресій, будь ласка, відео. Це не являється одиночним пікетом. Це одиночним пікетом. Я одна держу. Средство на пляжной я, я одна Больше никто ничего не держит. Я одна держу пока. Ваши Ваши доводы, господа, Ваши доводы, господа, Ваши доводы, Ваши доводы, Ваши доводы, господа, один доводы, он стоит. Да что вы говорите? А Ваши доводы, господа, Ваши доводы, господа, Ваши доводы, господа, Ваши

Ты меня хватаешь руку отпусти! Во-первых... Руку, руку. отпусти, сволочь! руку, мне! Отпусти руку. отпусти, больно! руку. отпусти, мусор! 286 тебе корячится держались, держитесь. Не держитесь, не хигу. Ну, власне, Катерина Посіна виступає за проукраїнські позиції. Їй не до вподоби путінська влада і той Мордор, який зараз коїться. В Росії за це вона часто отримує на горіхи. До речі, вона є багатодітною матір'ю, якщо напоминаюся вона є п'ятеро дітей, але все одно не боїться висловлювати свою думку. Хоча вона нині не популярна в Росії серед МАС. Ну і все ж таки, поки ми ще не налаштовані, так? Ось, ось мені написала зараз. Все вона в скайпі. Подивись, зараз має бути. Вона вже написала в Фейсбуці, що вона готова вийти на скайп зв'язок. Ну і поки в нас є хвилинка, що ви ще не знаєте, то в Донецьку сталася трагедія. Попав снаряд якраз на стадіон біля школи в Донецьку і загинуло двоє дітей і четверо дітей в реанімації. Це такі страшні події. Так, відбувається. Ми ми в... все, ми в ефірі. Дякую, що погодились на інтерв'ю. Пане Катерина, у вас российскую чи украинскую? Я к вам взручнейше. Як... Как вам лучше? На русском или на украинском? Лучше российскую. Э, я очень хотела бы хочу, могу, но пока вот, сложности, конечно, есть. Хорошо, буду, буду на русском. У нас, в принципе, видите, каратели пока еще не приходят к нам сюда за русский язык, поэтому мы можем спокойно общаться и на русском языке. Э, Катерина, скажите, пожалуйста, по поводу пожалуйста, э, вот эту я... Вот акция в театре, почему вы решились ее провести и сделать именно так, как вы это сделали? Ну, я а, отзеркалила, собственно говоря, то, что сделал а, Михаил Калечиков. Он съездил в Лугандон, там сыграл какую-то игру, я не знаю, что он под этим имел в виду, перформанс, что ли, обозначающий там поддержку или как-то что-то такое. Ну, вот поиграл э, поиграл, пострелял. Так, взорвался звязок. Зараз спробуем еще раз налаштувати. Екатерина, смотрите, вот э, это видео, которое э, было выложено в YouTube, э, как вы кричали по речнику, чтобы он стрелял, да, и у вас в частности после того, как он стрелял в украинцев в Донецком аэропорту, оно на данный момент набрало почти 500 тысяч просмотров, и на самом деле вот в нашем обществе украинском они действительно вот, говорят вам огромнейшее спасибо за э, ту поддержку которую вы э, высказываете и делаете все то э, ради Украины, но все-таки в русском обществе я вот посмотрел э, русские блоги, они вот негативно отнеслись к вашей акции, говорят, что вот нельзя такое делать в театре. Может? Ну, вы знаете, все это неудивительно. Больше миллионов, по-моему, просмотров было по поводу акции, когда мы перекрывали на встречу Камарадской долги 1 мая Тверскую с украинским прапором, если вы помните. Mm -hmm. Вот, то есть, ну, тоже было обсуждение масса всяких разных все это для меня весьма критично, ничего принципиально новенького. Я знаю, что у нас тут вокруг просто зомбированной колорадской публики очень-очень много. Но полагаю, что, что не 86%, как говорят нам в газону но не 86%, меньше. Катерина, можете вот ответить? Мою... Да? Вот, мне вот интересен такой вопрос. Вот, почему все-таки вот такая большая поддержка, скажем так... Вот этой, как вы говорите, да, колорадской черни или как угодно их можно назвать. И все-таки, почему так мало в России людей, которые действительно могут трезво оценивать ситуацию? Ну вот ведь все-таки интернет есть, телевизоры у всех есть, да, спутниковые каналы, все что угодно. Почему вы не такие, как остальные? что говорил ну, я, конечно, понимаю, там, он вот, я, да, там, когда гитарка, диктатура и так далее, но все-таки кто написал 4 миллиона доносов? Да, то есть вот, ну, у нас 37 год здесь, но близко к тому. В принципе, люди сидят ни за что по холодному телу и так далее, стомайте тебе за слова. Ну, Сенцова, ваш включание, ну, вы знаете эту историю. но и люди сидят, Надежда Савченко, естественно, из которого мы выходим. Вот снова выходили, соответственно, на публикацию да, в субботу. И завтра, наверное, пока да, в поддержку, и их тоже. Значит, ну понимаете, вот есть, есть, но сейчас идет буквально зомбирование, а потом печь, покажем. Если Лев ТВ, тогда... Ложь, пропаганда, в программе идет зомби. И кто-то из украинцев а, развесил в интервью такой текст, хотел ходил очень много по фейсбуку, что «Извините, пожалуйста, россияне, я а? А, не во всем виновата с нами. Дело а, то в том, что я смотрел полчаса российское телевидения и как, в рост, это на самом деле жаде и, что хуйнтутки, что вот и так далее. То есть вот так сильно работают персоналы э, этих вот mm -hmm. Ну, что еще? Катерина, и, а, а можете сказать, вот что... Кайдан тоже что... своих предупреждает злонамеренно, откровенно, нагло. Но в этом же надо разбираться. У них нет удовлетворения или интеллекта, как это. Mm -hmm. Только мы вот разбираемся, знаем ситуацию изначально. Бывают те мои друзья, которые были на Майдане, я была сразу же после, когда там уже Гарри у меня просто взяли друзья с собой во время самого Майдана, потому что просто сказали, что у тебя четверо детей, сиди дома и даже не смей туда дергаться, там через три дня будут стрелять. Человек, который это сказал, когда сказал ошибся, там через два дня стреляли. Знаете, вот так вот. Катерина, а вы не... Мы сидели здесь, смотрели все эти стримы с Майдана постоянно получили украинский гимн на голосовающего да, да, Майдана. В общем, наша оппозиция очень неудобная. Искали там своих друзей, майдановцев. Смат, всматривались в то, что там происходит, То есть мы Майдан переживали, как, как сами здесь, у себя дома. И ездили туда, и удались туда. И, в общем, это, это же то, что не получилось у нас. Пая-пая. Это получилось, что классы теперь просто научатся улыбаться. Потому тоже э, чистить Кремль от заседших, так, так сказать, фразеров, от этих фашистов, называемых ступень фашистов. Екатерина, а скажите, что вас все-таки связывает с Украиной, что вы так вот, скажем так, защищаете наши интересы в Москве? Ну вот э, изначально, я уже объяснила, изначально то, что мы следили за событиями на Майдане и понимали, что там, э, там люди выходят реально, после э, ступенчатого изменения первого, другой день на улице был миллион. У нас после расклада а, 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 Кубая-Кабая не пришел. У нас после... Э, у мной за суда, когда нас 21 февраля, 24 февраля на самом деле в общей сложности около тысячи человек. И никто больше не вышел. Один мой друг, Андрей Семенов, вышел с покрыточкой на момент 24 февраля. Уехал в моментальном 15. И все, больше никто не осмелился. Так, 4 после и так далее. Ну, в общем, у меня нет украинской крови. Таковой она есть у моих детей, я очень люблю... про, про бабушку. Катерина вас часто на различных блогах в соцсетях на, вот, именно россияне называют предательницей. Потому что вы вот как бы против Путина, против России, выступаете против, скажем так, вот общепринятого мнения. Вот. Как вам живется с вот этой с этим клише, с вот этим вот клеймом? Питерской Германии. Смотрели фильм 17 го века, года, такой пастор шла. Ну вот примерно так же. И примерно так же мы сейчас носим вот украинскую символику, понимаете, в Москве, в России. Так многие дали, как вот желтые звезды евреи Ну, то есть, это надо носить, потому что, ну, иначе брать на себя всю эту фигуру народа, который он до сих пор не может никак оправдаться и проститься, Дим, я не хочу брать в себя эту ним в этом фашизме примерного Гитлера Не хочу, не могу, не буду, я. Дим, как... пропадает частично звук, вот очень вас как-то плоховато слышно. Катерина, скажите, пожалуйста, у вас вот вы сказали, у вас четверо детей. Вы не боитесь за семью? Боюсь, э -э конечно, но понимаете, тут, э -э тут приходится, я даже не знаю, как, как сказать по этому поводу. Для меня самое главное, наверное, все что в мои дети, когда они вырастут, по ним не спели песенку из Александра Кавича. А так просто попасть в клодочек и замолчить, и замолчить, и намолчить. Вот, вот Я учу своих детей и, вот, быть честными и говорить правду. Я не знаю, просто как-то в другом. еще маленькие, но они будут стать. Их мама говорила правду. Катерина, вот... Э спасибо вам за ответ. Вот, в принципе, со стороны кажется, что общественные а, деятели, активисты, а, наподобие вам, это как капля в море, да, в океане даже, если вот сравнивать с Россией. Вот откуда у вас силы, энергия, а, вот такое вот стремление к справедливости? А, ну, на самом деле, я пришла в оппозицию по причине того, что меня, как говорится, жарит я была э, координатором инициативной группы обманутых многодетных очередников города Москвы. То есть это была моя социальная проблема. Там была очень наглая, э, намкая, беспредельно, просто э, э, с особым цинизмом и жестокостью Кидалова в отношении там, тысяч семей многодетных очередников, которым все обещали, и просто э, отуболили, даже не извинившись что деньги кончились, у нас тут 30 миллиардов, всем спасибо, все Вот, то есть я начала бороться вот с социальными с нашими чиновниками. Поняв, что никакой власти, работающей вообще с гражданами, нет, которая может решить самые глубинные проблемы, там, допустим, многолетних очередников с инвалидами, там, с детьми, живущими в сбыточных условиях, на трех этажных и так далее. Значит, что всем наскрывают, что перерыв во время чумы, типа тут же распиляют в субтропиках Сочи, понимаете, важнее, чем э, здоровье граждан России. Вот я вот это вот все поняла, и, соответственно, Катерина, скажите, а, вот, мне интересно ваше мнение. Скажите, вот, после вот этой ненависти, так, вот, которая сейчас есть между Украиной и Россией, между украинцами и россиянами, а, возможно ли примирение народов или это на долгие годы, когда нас будут называть укропами, карателями, фашиста бандеровцами ну а мы в свою очередь, в свою очередь, россиян будем, ну и уже называем ватой, ну, это самое мягкое, скажем так. Да я знаю, как, собственно говоря, как вы называете россиян. Я сама называю зомби и колорадами. То самое, как сказать, дурак патриотически построенное большинство россиян. Но это в любом случае однозначно на долгие годы. От этого никуда не денешься, к сожалению. Нам все это исправлять и нашим детям. Я не знаю, как возвращать все это братство которое все-таки было между нашими народами, несмотря на какие-то там ну, достаточно беззлобные там, шутки, фребовки, анекдоты, хохловка, цапов и так далее. И сейчас все совершенно по-другому. Все настолько изменилось, что у меня просто волосы выпал. Аркадий Бабченко по этому поводу написал очень хорошую статью, мой друг. Вот, ну, я, я, сейчас не буду цитировать, желающий может найти в интернете. Но как это все разделилось, как это изменилось? Это просто вот уму недостижимо, в какие сжатые сроки, какими безбожными, бесчеловечными, циничными методами. Через кровь, через войну, через ложь, через пропаганду, через фашизм откровенно. Но фашизм, который, естественно, разумеется, здесь вся фашистская группа в Кремле сидит, такие братья. Вот, то есть наши гражданские активисты очень многие это понимают. Mm -hmm. и, в конце концов, мы будем просить прощения у украинцев за то, что мы не можем вычистить свою эту всю расширную из правительства. Ну и соответственно, значит, тогда то весь российский народ поймет, что здесь происходило. И я думаю, что вот это осознание и прощение просто все должны сесть за стол переговоров. И признать свои какие-то ошибки, кровь, кто куда, кому стрелял и так далее. Но ну, я так понимаю, это может случиться только после смерти э, Путина, да, как это случилось после смерти Сталина. Я, я полагаю, что это может случиться либо после современной ГАГи, скажем, да, в Германии. Это может случиться либо после Гаги, когда все признают и поймут. Что сейчас происходит? Либо через очень-очень долгие годы, когда история сама все расставит на своих местах, когда будут совершенно другие люди у власти, которые э, скажут правду, наконец, на этой силу. Но ну, это через годы, опять через год. Ну а как вы думаете, что будет вот, не через годы, а через месяц, через, через два ваши прогнозы? Что будет у нас в Украине? Ну и у вас в России. Будет война! Будет, к сожалению, война еще я думаю, она сейчас готов не закончится. Дело в том, что наши войска все продолжают стягиваться в Украине. Я не знаю даже, что по этому поводу сказать, прогнозировать, я боюсь. Я могу только сказать слава Украине! Верваем слава. Значит, воины света, держитесь, передайтесь. Молимся за вас. Спасибо вам за ваши слова. Катерина, скажите, а возможно ли такой вариант, что вы переедете в Украину и примете украинское гражданство? В частности, в Черкассы. У нас я очень я прекрасный я город. Могу, а, физически возможно. Дело в том, что мой муж не позволит мне это сделать. Ну, то есть я ну, не знаю, как я смогу удалиться от собственных детей. Их в Украину не выпустят. По данным участников По крайней мере, пока война. Идет, не хотите? Этом, к сожалению. Я понял вас. А в гости к нам Черкасы не хотите? У нас красивый город. Днепр. Когда в Черкассах я еще не была. И обязательно постараюсь в следующий раз э, заехать в Черкассы. Я была в Ольхове, в Киеве, в Одессе. В, Одессе. Угу. в Киеве я была неоднократно с конца февраля. Мы приезжали в миротворческий клуб «Едина Украина». я собирала здесь, в Москве, с своих друзей. Мы ездили по разным городам. об этом информация тоже есть в интернете, собственно говоря. Много материалов мы сняли. И нашли ни одного злобного фактеровца, в том числе и Львовской синагоги, и так далее, везде. Ну а когда все-таки планируете приехать в Украину и, может, действительно заскочите сюда к нам, в Черкассы? Знаете, давайте мы спишемся. Я не хотела бы озвучивать, когда мы планируем, потому что мы выезжаем всегда тайно. Uh -huh. Ну на всяких пожарных вы понимаете, почему? Потому что, ну, чтобы, по крайней мере, российские пограничники не были готовы нас там как-то встретить, выпустить и uh -huh. выпустить в общем, Все, я... в общем, знаете, мы вас ждем. Здесь у нас в, в гостях и. Огромне вам спасибо за те, що ви є. Спасибо. І вам. вам спасибо. Всего доброго. Дякую. До Все. Слава Україні! Героям слава. До сьогодні. Так, ну що ж, ми щойно поспілкувалися з Катериною Мальдон, російською громадською активісткою, яка ось буквально сьогодні прославилася ще й тим, що. Кинула пістолета цьому недоактору Пореченкову. Зі словами, ти любиш там вбивати українців, вбий і мене. Ось така гарна жінка. Сподіваюсь, вона заїде до нас в гості в Черкаси. Принаймні, можна з нею про це домовитися. Ну а поки що, все ж таки, дійсно, ми закінчимо громадську студію Медіа -Майдану. Завтра. Хочемо сюди запросити та й запрошували вже. Сподіваємося, прийде Анатолій Бондаренко, кандидат в народні депутати України, от який не став депутатом. Також сподіваємося, все ж таки, можливо, прийде ректор Черкаського державного технологічного університету стосовно того, що от сьогодні говорилося в нашій студії їхніми студентами. Ну, власне, от поки що, все, до зустрічі до завтра. we